Ох, как жить! Ох, как жить трудно, наверное. Я пойду за дровами в лес. Ладно, я подожду тебя тут. Я пошел, если что. Эх, какой костер крутой. Пойду-ка посплю, отдохну. А не, лучше буду сбегаю, посмотрю, что там. Пока его нет. Речка. Надо ее перепрыгнуть. Раз, два, три. Перепрыгнул. Бегу дальше. Ой, какое-то болото тут. Вау! Это птица? Ой-ой-ой, что это? Надо идти дальше. Чей это дом? Забитые окна. Надо зайти. И стучал. Кто-нибудь дома есть? И вышли к нему один дедушка. Здравствуй. Что тебе нужно? Ой, здрасте. Вы тут живете? О, да, я уже давно тут живу. О, значит, а вы возьмете меня пожить с моим другом? Конечно, возьму. Я всех очень люблю. Конечно. Сейчас я суп сварю. У меня время уже без 17:04. Ладно, мы придем. Сейчас. Я сейчас позову. Джон, ты где? Галстук потом надо мелить. Вот мой друг. Он маленький. Мы к тебе зайдем? И стали... Вот они зашли все вместе и стали жить, поживать.